Всем привет! Сейчас я подожду, пока кто-нибудь подключится. Меня зовут Саша, и я один из представителей компании Vilavi и проекта Moms in Flow, в рамках которого мы продвигаем очень полезный продукт не только для мам, но и для всех-всех-всех, и для деток, и для родителей, и для пожилых людей, и, в общем, для всех. И вот сегодня я буду про него рассказывать. Да, вот я смотрю, присоединяется, кто-то будет смотреть запись, я, наверное, начну, чтобы не затягивать. Знаете, у меня сегодня такое настроение, я вообще изначально хотела рассказывать про продукт в целом, а сейчас вот перед этим обедала, и у меня настроение почему-то поговорить про еду, про то, вообще, чем мы питаемся и как это влияет. Вот напишите мне, кто о чем хочет. Просто про продукт рассказать вам или поговорим про еду и про продукт как продолжение этого. Вот. Запись на YouTube. Не знаю, я ничего не записываю на YouTube, то есть если девчонки, может, сделают. Вот, в любом случае, здесь 24 часа запись будет доступна в любом случае. Вот, так, кто-нибудь мне ответит сейчас, будем про еду или будем просто про продукт? И я начну. Все присоединяются, но никто ничего не говорит. Давайте тогда я буду на своем вдохновении, поговорим сегодня через еду про наш продукт. Вот. А если говорить про здоровье в целом, у нас наш аккаунт называется «Витамин Минерал», это понятно про витамины, про минералы, что нас наполняет. Так вот, если говорить про еду в целом, то сейчас еда, она, и про здоровье, вот я говорила сначала про здоровье, здоровье – это то, что мы едим в первую очередь, потому что здоровье, оно зависит от чего? От вашей генетики, оно зависит от места, где вы живете, там какая-то экология есть либо нет, хорошая или плохая, зависит от ваших привычек, занимаетесь вы спортом или не занимаетесь, с детства вы не знаю, едите какие-то хорошие полезные продукты или не едите, то есть, опять же, привычки правильно питаться и сама еда, и, соответственно, если посмотреть на эти все факторы, но в целом, еще и медицина, то есть врачи, которые также, влияют на наше здоровье, если мы доверяем им, идем, и делаем какие-то не знаю, сдаем анализы, либо лечимся. Соответственно, мы говорим про активность, мы говорим про превентивность, чтобы наше здоровье было как можно дольше в лучшем состоянии, чтобы мы вообще забыли про врачей и про аптеки хотя бы до какого-то преклонного возраста, то нам нужно заботиться о своем здоровье. И вообще тело – это храм нашей души, и несмотря на то, что если говорить про православие или какие-то религиозные, они тело принижают, что это вообще второе, это не самое главное, но так или иначе от состояния нашего тела мы зависим очень сильно. И даже если у нас, например, мы болеем, то мы полностью фокусируемся на болезни, мы уже не можем нормально жить, радоваться каждому дню. Так вот, говорим про проактивность. Если мы проактивные, если у нас есть превентивные меры, соответственно, то что мы можем сделать? Можем мы изменить свою генетику? Нет, не можем. Если по генетике положено быть, маленького роста, я, например, метр с кепкой, у меня 1,57 м рост, то все, я вот такая буду, я не смогу себя вытянуть, или еще что-то сделать. Если по генетике, не знаю, зрение плохое, то, сильно я не смогу его изменить. Может быть, какие-то операции сделать, операбельное вмешательство, вот так и есть. Следующий момент, экология. Можно изменить экологию? Отчасти можно, если переехать куда-то к бабушке, к деревню, куда-то в экологически чистый район, может быть, в тайгу, где еще хорошая экология, но в целом, в принципе, по всей России экология у нас уже, везде не очень хорошая. Чем больше город, тем экология хуже. Например, я после того, как я жила очень долго в Москве, после того, как я переехала на юг, когда я приезжаю теперь в Москву, я просто выхожу из самолета, и я уже чувствую, чувствую, насколько грязный воздух. То есть раньше я этого не замечала. И наоборот, когда прилетаю обратно на юг, то выхожу и вдыхаю воздух, я чувствую, как будто воздух наполнен кислородом. Я не знаю, кто чувствовал, вы, наверное, поймете, можете поставить плюсики или сердечки, понимаете, о чем я говорю. То есть, когда вы идете по улице с выхлопами, вы это чувствуете. Только когда вам есть с чем сравнить. Так вот, в принципе, можно переехать куда-то, но, опять же, это трудозатратно, не каждый готов переехать. Плюс это полностью менять всю жизнь. Так вот,
А на это мы тоже сильно повлиять не можем. Можем, но не факт, что и на том же юге не выстроят кучу заводов. Вот у нас, например, сейчас в Ростове есть такой момент, что рядом хотят построить мусорообрабатывающий завод. Да, и завод, он будет в любом случае вырабатывать какие-то выхлопы. И, опять же, что здесь я ничего не могу поделать. Строят его и строят. Так вот, следующий пункт. На что мы можем повлиять? На питание, в первую очередь, и на наши привычки. Привычки в плане здорового образа жизни, это может быть спорт, да, в такой самый большой, и, опять же, правильное питание. Но, опять же, если пойти дальше, да, который сейчас я включу зарядку, а то сядет телефон. Вот. Еда, которую мы едим, еда, которая продается сейчас в магазинах. Вот я вегетарианка, я вроде, прям стараюсь следить за своим питанием, но все равно я ограничена выбором, да, то есть я могу что-то купить где-то, зная, что это фермерское, но, опять же, в России еще не сильно это развито. Я знаю, что в Европе сейчас очень много фермерских продуктов, и они там нормальные цены. У нас, если брать фермерские продукты, то они, у них очень-очень завышена стоимость, а все, что продается в магазинах, мы с вами, прекрасно понимаем, что оно выращено на каких-то удобрениях, и оно даже иногда имеет пластмассовый вкус. Опять же, сравню момент, когда я жила в Москве, где, в принципе, овощей и фрукты не выращивают нигде, там все привозное, и если брать в масс-маркеты каких-то, да, фрукты, овощи, то они просто пластмассовые. То же самое вспомните, когда вы зимой покупаете в магазинах помидоры, и вспомните, когда вы их покупаете летом на рынке, когда их много. Но это абсолютно разный вкус, и мы это даже на вкусовом, да, когда едим, это чувствуем. Поэтому здесь большая разница, что сейчас еда, которую мы едим, она объединена, да, всеми микронутриентами. Более того, я недавно читала очень интересную статью, что кроме того, что сейчас еда не сильно богатая, да, полезным, в ней очень много ешек, кашек, канцерогенов, консервантов, вы все видели состав, да, если вы читаете состав, что находится в продуктах, то, наверное, мало покупаете, да, потому что там, очень много всего, и пальмовое масло, и рапсовое масло, и тому подобное. Сейчас не про это. Кроме того, что даже если органически выращенный продукт, да, вот вы, например, купили, не знаю, помидор, и он рос на бедной почве, то есть почва не обедненная, вообще она должна же отдыхать постоянно, да, то есть там на каждый 7-й год стараются поле не высаживать, чтобы в нем оставались и накапливались полезные вещества, те же минералы, те же витамины, которые потом пойдут в растения и в плод. Так вот, если почве не дают отдых, то она обеднена, и каких-то микроэлементов там нету. То есть, казалось бы, оно должно быть полезным, этот продукт, а он может быть и не сильно полезным, просто потому что там нету полного набора микроэлементов. Так вот, это я к чему? Что мы можем повлиять на питание, на свое, да, и я вас, конечно же, всех призываю, есть больше овощей и фруктов, да, где очень много всего полезного, есть злаковые, есть всякие каши полезные, да, то есть не растворимые какие-то и тому подобное, но даже если вот только в эту сторону двигаться, все равно вы не сможете обогатить свой рацион на 100%, сколько нужно вашему организму. А от того, насколько ваш организм полон витаминами и минералами, зависит ваше самочувствие, ваше состояние. Возьмем самое простое, что вам всем понятно, это гемоглобин и железо. Да, то есть, когда у человека снижается уровень железа, причем если вы сдаете кровь, да, вы пошли сдавать кровь в аптеку, в больницу, или просто сдавали общий анализ где-то в обследовании, и вам говорят, у вас низкий гемоглобин, да, у вас низкий уровень железа, это уже очень плохой сигнал, то есть это уже сильная нехватка, потому что в организме именно железо, оно накапливается, то есть оно, как, знаете, как это можно представить? Как корзина, например, представьте корзину с, не знаю, с какими-то фруктами. И вот она полная, и в вашем организме вот железа много. Когда у вас начинает не хватать железа, то есть вы меньше с едой потребляете, организм начинает из этой корзинки брать. То есть он берет, и гемоглобин у вас резко упадет, уже когда в этой корзине почти ничего не останется. То есть это такое вообще железо это не витамин, это минерал, да, это такой минерал, который сначала в запасе для того, чтобы, потому что он очень важен для организма, потому что он, влияет на кроветворение, да, и влияет на самочувствие очень сильно, особенно женщин. Так вот, если вы пошли в больницу и у вас низкий гемоглобин, это значит, что, уже ситуация очень критическая, и нужно прям быстро поднимать его. И как это на ощущениях, да, вот представьте, не хватает вам просто железа.
у вас начнут сыпаться волосы, то есть это уже сильно, а так они потихонечку начинают. Вы можете замечать за собой, например, усталость, апатию, не высыпаетесь, да, то есть это тоже все признаки нехватки железа. Вот здесь еще бывает, знаете, уголки губ, вот если прям сильно уже железодефицит, то вот здесь называется это еще заеды у некоторых людей, то есть это уже прям сильная такая нехватка, то есть вот здесь начинает не то что шелушиться, а как будто трескается. Вот, сюда же кожа, да, вот ногти, они начинают... Вообще, показатель вашего тела вы можете и без... как сказать, без сильных там много анализов, всегда следите за своими ногтями. То есть, если вы понимаете, что ногти стали слабые, либо ногти слоятся, либо, знаете, еще бывает, вот ногти, они бывают, то начинают ребриться, то начинают, то есть они всегда себя по-разному ведут. Вот в идеале ногти должны быть ровненькие, твердые, да, кстати, вот на Тайге 8 у меня ногти вообще в идеальном состоянии, когда я прихожу на маникюр, мне девушки всегда спрашивают, ну, девушки-специалисты, которые занимаются, маникюр, что плохое слово, они прям меня спрашивают, а вы, говорят, что делаете с ногтями, да, вот, то есть они такого хорошего, в хорошем состоянии. Некоторые даже говорят, ну, видите, белые пластины, и говорят о том, что у вас был французский маникюр до этого. Я говорю, нет. Да, то есть, ну, ногти, они тоже показатель того, что у вас в организме именно с витаминами и минералами. Чуть-чуть отвлеклась. Так вот, соответственно, если у вас нехватка какого-то витамина, да, вот я, например, железо рассказала, минерала в данном случае, то в организме начинают запускаться какие-то процессы, вам чего-то не хватает, да, и если вам этого будет долго не хватать, то уже, да, начинаются какие-то более серьезные процессы и заболевания. Так вот, чтобы всего этого избежать, нужно быть проактивными, и нужно пить витамины, нужно пить минералы, да, то есть обогащать свой рацион. В принципе, уже в Европе, в Японии, в США очень много людей пьют не только витамины, минералы, но и добавки, да, то есть БАДы. У нас в стране к БАДам очень плохое отношение, видимо, это связано с тем, что где-то были такие БАДы-пустышки, да, и поэтому к ним нету доверия. Но, опять же, здесь нужно просто проверять своим опытным путем. Если вы пьете, и вы чувствуете, что вам становится лучше, ваше состояние лучше, как физическое, эмоциональное, да, так вы, опять же, на ногтях, на волосах, на коже видите изменения, значит, эти витамины работают. Скажу, что витамины аптечные, вот в моем личном случае, не работают вообще. То есть я никогда не замечала какой-либо разницы, когда пила витамины аптечные. То есть они, в принципе, недорого стоят, да, если брать какой-то комплевит, там, да, или, ну, большой, и все, как сказать, ну, витамины, в которых прям все витамины, вот они тут запихнули, и все витамины, и все минералы. Но они очень плохо усваиваются. И попадая в организм, они же синтетические витамины, которые в аптеках. Синтетика, она, во-первых, плохо усваивается, то есть представьте, вот вы выпили, не знаю, там написано витамина, в таблеточке витамина столько-то, да, там суточная норма, но из этой суточной нормы усвоивалось у вас максимум 30%, это в лучшем случае. А дальше, если вы пьете на постоянке эти витамины, то они начинают давать, ну, не то что побочку, побочки там тоже очень много, если хотите, почитайте, если вы что-то пьете, прям изучите, может быть, у вас уже что-то есть, да, из побочки, но они очень сильно дают нагрузку на печень и почки, да, потому что организму нужно это выводить, да, выводить токсины, выводить шлаки, которые вы съедаете вместе с этой синтетической таблеткой, синтетическими витаминами. Если говорить про натуральные витамины, да, то они усваиваются почти, ну, не то что на 100%, но максимально, потому что, конечно, на 100% усвоиться может только какой-то биодоступный, да, витамин, они тоже есть. Так вот, к чему я это говорю, что если вы заботитесь о своем здоровье, вам в любом случае в свой рацион нужно включать витамины, минералы и в натуральном виде, потому что синтетические плохо усваиваются и приводят потом к не очень хорошим результатам для вашей печени, для ваших почек. Просто пожалейте их, да, потому что вы с ними будете жить всю жизнь. Касательно вот опять же железа, да, было уже много про это говорили, и я говорила о том, что, например, у нас в аптеках продается очень много железосодержащих витаминов, да, препаратов, которые не очень полезны в плане того, что у них очень большой список побочных эффектов. И я уже неоднократно даже от своих клиентов, которые у меня покупают Тайгу, слышала о том, что вот они брали, да, там какие-то препараты, не буду сейчас называть какие, у всех разные, и у них были, либо болел живот, либо болела голова, либо тошнило, да, то есть такое тоже имеет место быть, то есть
когда это фарма, да, то всегда есть какая-то побочка, к сожалению. Если мы говорим про натуральные витамины, то это от самой природы, да, то есть это то, что вы берете от природы и едите. Наш продукт, он как раз такой, да, если брать глобально, то у нас CBXP комплекс, да, в котором как раз есть витамины и минералы. И самое, да, вот меня недавно на днях спросили, буквально вчера, да, девушка спросила, а в чем отличается ваш продукт от пихтовой хвои, которая продается в аптеках? Казалось бы, ну, чем отличается? А тем, что у нас есть полипренолы. И полипренолы – это вообще самое ценное, что есть в нашем продукте. Давайте я сейчас пробегусь по своим конспекту. Мне кажется, я сейчас немножко отошла в сторону. Именно по еде, что я хотела вам рассказать. Да, то есть я вам сказала, что если мы питаемся покупной едой только, да, то мы недополучаем все те микронутриенты, все витамины, которые нам нужны. Их сейчас уже порядка 600, которые, да, вообще нужны. А если вы еще... Я сейчас не призываю вас всех пойти сдать анализы, но если у вас есть такая возможность, вы сходите, сдайте анализы на витамины. Вы сможете очень много предвосхитить. Да, например, когда начинают болеть суставы где-то, да, то это, возможно, недостаток кальция. Кальций, он там идет в связке с другими витаминами, да, там туда же идет витамин D. И если вы начнете в эту тему углубляться, то вы, опять же говорю, вы очень сильно улучшите качество своей жизни. Когда вы будете пить витамины, полезные для вашего организма, когда вы будете обогащать свою еду. Я сейчас не призываю вас только пить витамины и, не знаю, есть там один фастфуд. Но, к сожалению, да, мы живем в том мире, в то время, когда, ну, раз в неделю, как минимум, каждый из нас где-то что-то перехватывает еду, да, то есть у нас такой ритм жизни, что даже если мы идем в ресторан или в кафе, для нас это классная эмоция, да, пообщаться с друзьями, но мы не знаем, из чего там приготовили еду и на каком масле, вот, я даже не буду в это сейчас углубляться, да, соответственно, к чему могут привести... Если вам не будет хватать витаминов, да, вот глобально, если посмотреть, да, то это, во-первых, сокращение продолжительности жизни, это 100%, потому что, ну, организму просто не будет хватать на чем жить, да, где-то не будет хватать витаминов, где-то не будет хватать, как строительных, да, клеток для организма, для вашего. А дальше, это если прям говорить про что-то страшное, да, то это рак, это бесплодие, это сахарный диабет, витаминоз и прочее, прочее. То есть вот все, чтобы организм хорошо функционировал, у вас должно быть все в балансе. И мы питаем организм, да, едой в первую очередь. Еду мы едим утром, еду мы едим днем, еду мы едим вечером. Поэтому обогащайте ее витаминами и минералами. Так вот. Что рассказать вам про наш продукт, да, почему он такой уникальный, почему я его всем советую, как уровень хлеб, наверное, да, вот как я один раз услышала, у нас Катя говорила, уровень хлеб продукт, это действительно так. Смотрите, в нем, внутри продукта, да, я сейчас какой вот вам покажу, я сейчас, например, пью экстра, да, смотрите, она вот такого вот цвета оранжевенького, потому что в нем как раз биодоступное железо. Сейчас выпью. Давайте разберем состав, да, то есть пойдем по составу. В составе основных наших продуктов это экстра, это бленд, это вот сейчас у нас вышли мармеладки и сплэш, это такой аэрозоль. В нем 3 основных компонента, они называются CBXP комплекс. CBXP комплекс это SIB, Сибирь, XP Experience, то есть сибирский experience, да, то есть опыт, полученный из Сибири. В Сибири очень хорошая экология и делается все из пихты. Да, то есть берется зелень, причем вот тоже мне вопрос недавно задали, а как же получается, вот у вас такой экологичный продукт, а вы вырубаете леса в тайге? Нет. Наша компания не вырубает леса в тайге, она берет, вот есть деревообрабатывающие заводы, она берет у них вот этот лапник. Лапник это как раз хвоя, да, она так называется в промышленности, она эту хвою берет и из этой хвои делает продукт, да, то есть наша компания не вырубливает тайгу, чтобы вы не беспокоились по поводу того, что вы вносите какой-то отрицательный момент в экологию. Больше отрицательный момент вы вносите, если вы используете полиэтиленовые пакеты. Да, об этом задумайтесь. Минутка такая, экологичная Саша. Так вот, делается продукт в Сибири из пихты. Почему пихта? Потому что в ней больше всего полипренолов. Полипренол – это основной ингредиент наших продуктов. Давайте я расскажу про него, попробую таким легким языком, но вам важно это понять, да, что это такое, чтобы понимать, да, что вы пьете, что вы покупаете и как это действует. Полипренол – это
то, из чего состоит молекула, да, то есть вот это составляющая одна из молекул растений. То есть она есть в любом растении, будь то это трава, будь то это яблоко, будь то это помидор, будь то это огурец, любой овощ, любой фрукт. И когда полипренолы мы кушаем в яблоках, фруктах, во всем, да, они попадают в наш организм, попадают к нам в печень, там происходит метаболизм, и они становятся долихолами. Можете прям загуглить долихол фосфатный цикл, или долихолы, или полипренолы, и еще глубже изучить, что это такое. Да, тогда вам станет еще понятнее. Например, можно на английском. Если знаете английский, там, Америка больше в этом плане продвинулась, полипреноликс, там прям очень много исследований на эту тему в том числе. Так вот, попали они к нам в организм, метаболизировались в долихолы, и дальше долихолы, что это такое? Это такая же, да, молекула, которая является строителем наших мембран клеток. То есть есть прям целый долихол-фосфатный цикл, эти долихолы, они делают, вот если клеточку взять, да, мембрану нашей клетки вокруг, то есть каждая клетка представили, да, вспоминаем курс биологии, вот все точно помнят, как учительница в школе рисовала вот этот кружок, внутри такой маленький кружок, то есть ядро, да, и ее оболочка. Так вот, долихолы, они восстанавливают оболочку клетки. Почему это важно и почему это не то, что полезно, а почему это влияет на уровень жизни, почему это влияет на наше состояние? Потому что в течение жизни, да, наши клетки, они... сама мембрана, она становится менее эластичной и становится менее проницаемой. То есть, чтобы в клетку поступали витамины, минералы, чтобы она хорошо работала, она должна быть проницаемой. На нас очень много действует сейчас токсинов, в том числе, когда мы едим с вами продукты, ешки, ашки, консерванты, вот это все токсины, которые нашим организмом очень сложно выводятся, потому что наш организм не был предусмотрен, да, для такой синтетической атаки. Соответственно, эти токсины, они собираются между клетками в межклеточном пространстве, и клетка, чтобы защититься от этих ядов и токсинов, она свою мембрану, да, начинает, грубо говоря, защищать, да, чтобы в нее вот это не заходило. Так вот, она начинает становиться менее проницаемой, она дает меньше энергии. Если вы знаете, да, то энергия в нашем организме, она производится на уровне клеток. Нету органа, который отвечает за энергичность. То есть это не глаза, это не почки, это не сердце, это на уровне каждой клеточки всего вашего организма. Так вот, возвращаясь к мембране. И долихолы нужны для того, чтобы восстанавливать. Соответственно, если, например, у вас есть какое-то хроническое заболевание, да, то долихолов тоже недостаточно в вашем организме. Плюс экология тоже влияет на наши клетки. Плюс старение. От этого вообще никто из нас не застрахован, да, мы все стареем. Так или иначе, наши клеточки стареют вместе с нами. Так вот, полипренолы, попадая в организм, становятся долихолами, и долихолы восстанавливают мембраны наших клеток. То есть они делают мембрану эластичной. И в нее поступают витамины и минералы. В нее поступает та же глюкоза, тот же витамин С. Да, то есть и клетки начинают функционировать правильно, восстановленными, регенерированными, и у вас и энергии больше становится, и где-то начинают со временем происходить положительные изменения. То есть нам очень часто, вот если вы заметили, были на страничке, например, у меня, смотрели последний пост или предыдущий про продукт, или вот здесь, да, на этом аккаунте, то вы замечали, что очень много людей пишут отзывы и о том, что у них они вылечили сахарный диабет, или у них улучшилось самочувствие у ребенка, перестал болеть, или была аллергия, перестала быть аллергия. Это не сам продукт делает. Услышьте меня, то есть наш продукт — это просто пищевой продукт, это сок, можно даже так назвать. Просто он состоит из витаминов, минералов и полипренолов. Полипренолы, они восстанавливают организм на клеточном уровне, и сам организм уже борется с той или иной, да, проблемой у себя. То есть, когда ваш организм на клеточном уровне восстановлен, да, то он, соответственно, у него повышается иммунитет автоматически, и он уже сам не заболевает. Это не тайга делает, это уже делает ваш организм. Просто тайга, она поддерживает организм и восстанавливает. Вот это очень важно понимать, потому что многие спрашивают, а почему он не продается в аптеках? Потому что это не лекарство, да, то есть это просто, натуральный продукт, как сок пищевой, да, у нас даже есть премии 3 на федеральном уровне, именно полученные за лучший пищевой продукт, лучший напиток безалкогольный, то есть мы не лекарство и даже не БАД,
чуть-чуть отвлеклась сейчас. Ну вот даже представьте, если вот хочется привести пример, все знают, что ромашка успокаивает, да, и когда вы пьете ромашку, ну, чай, например, да, травяной, вы знаете, что вы успокаиваетесь. То же самое и здесь. Это тот продукт, который, зная, что вы его пьете, вы восстанавливаете свой организм на клеточном уровне. Так вот, я вот сказала про токсины, да, сразу хочется сказать, да, вот клетки, мембрану клетки мы восстановили полипренолами, а что же тогда попадут, получается, все токсины? Дело в том, что у нас есть еще вот такой замечательный продукт, T8 Stone, который выводит токсины, выводит все шлаки из организма. Месячный курс стоит всего 1500. Я вам всем советую, кто еще не прошел детокс. Детокс полезно делать осенью, и детокс полезно делать весной. Вот сейчас осень, и для этого самое подходящее время. Смотрите, для чего его делать? Я уже говорила, да, опять же, про еду, что яшки, ашки, консерванты, вот, в общем, все, что непонятное есть, вот все, что вы не можете, грубо говоря, вот покупайте еду, да, вот я на днях покупала, мне очень захотелось, знаете, такие есть крекеры, рыбки, ну, печенье такое. И я, значит, смотрю на состав, и я понимаю, что мне так хочется, но я даже себе не могу позволить. Но в итоге я плюнула, купила, все равно съела. Но суть в том, что половину состава я даже не понимаю. То есть там такие непонятные слова для меня, которые мне даже язык, да, язык не поворачивается прочитать. Просто потому, что, какие-то там токоферолы, что-то там такое. И, наверное, не имея биологического, образования, очень сложно в этом разобраться. Или биохимического даже. Так вот, все это попадает в наш организм, а организм это вывести сам не может, не предусмотрено это было. И идет очень большая нагрузка на печень, почки, лимфу, да, то есть лимфа тоже отвечает за вывод всех отходов жизнедеятельности. Так вот, куда же это все девается? Оно копится в организме. Если вы никогда не делаете какие-то детокс-программы, какие вообще детокс-программы могут быть? Может быть голодание, это прям такой, знаете, сложный процесс, когда вы ничего не едите, и ваш организм начинает сам очищаться, сам уничтожать вот это все вокруг. И то он не может все вывести, опять же, как бы ни старался. А дальше какие есть еще? Есть на соках, например, сидят, да, детокс-программы. Бывает, делают там очистительные клизмы, всякие отвары пьют. Но это прям очень сложное, да, и в современном мире, чем это сложно еще, тем, что если вы садитесь на детокс, а вы в семье, то лучше, чтобы сели все, потому что иначе вы сорветесь на что-то, и те же программы голодания, они чем сложны? Тем, что в него аккуратно нужно войти, нужно побыть на голоде, а потом еще аккуратно выйти. Иначе, если вы наедитесь чего-то в момент детокса, да, именно вот такого через голодание, либо через соки, то вы организму можете сделать еще хуже, чем было. Да, поэтому вот наша компания вместе с Российской академией наук, да, то есть услышите этот продукт разработки Сауран, да, это не просто, да, где-то там дядя Вася придумал, это действительно, очень-очень уникальные разработки, они сделали вот такой продукт, который делает детокс, да, за вас не вот этот сложный на голодовке, не сложный на соках, а простой, то есть вы едите все, что ели, продолжается, вы просто пьете этот продукт в течение месяца и пьете воду. Да, то есть воды нужно употреблять в этот момент очень много, потому что в основном он работает через лимфу. Лимфа, она, да, во всем нашем теле, лимфодренаж, знаете, такой массаж, да, который, вот есть специальный такой массаж, который разгоняет лимфу, очень, кстати, дорогие сеансы, но очень действенные, и также происходит детоксикация. Вот здесь, опять же, все просто, 1500, вы также разгоняете лимфу. Вот сейчас захотелось вам рассказать, я на днях узнала, буквально неделю назад, мы разговаривали как раз про лимфу с девчонками, и вы знали, например, что целлюлит, вот эти вот точечки, да, это как раз то, что застоялась лимфа, то, что не может она вывести, и вот это так на нашем теле вот этими рыхлостями видно. То есть нам, девчонки, с вами вообще очень полезно, когда вот массаж мы делаем, да, мы таким образом разгоняем, и наш продукт. Так вот, продолжим. Как он работает, да, как он выводит. Вы продолжаете все есть, а он из вас выводит токсины. Каким образом? В нем в составе три таких компонента. Это гуминовая кислота, это фульвовая кислота и ионы серебра. Смотрите, гуминовые кислоты, они работают как абсорбент, то есть они собирают все токсины, да, то есть попадая в наш организм, они хоп-хоп-хоп собирают и выводят.
То есть работают также, можно, как сказать, как любые абсорбенты, как энтеросгель, как активированный уголь. Но только энтеросгель и активированный уголь, они оставляют так или иначе на стенках слизистой свои частички, то здесь оно полностью выводит. То есть вообще в организме ничего не остается. И полностью продукт экологичный, натуральный, в нем нет, опять же, никаких ни консервантов, ничего, и он без побочных действий, да, то есть он натуральный. Так вот, гуминовые кислоты, они все выводят. Плюс в самих гуминовых кислотах очень много витаминов и минералов, которые также для вас, для вашего организма полезны. И в составе фульвовая кислота, да, то есть вторая такая, еще их называют иногда гуминофосфатовое такое соединение, вы можете тоже почитать в интернете, что это такое, что это дает вашему организму, и опять же, да, ну, там более подробно будет, там и какие витамины, и какие минералы, и как это все действует, потому что если, например, у вас лучше не на слух вы воспринимаете, а лучше воспринимаете письменно, я, кстати, вот сюда потом скину, наверное, скрин в этот аккаунт, и вы сможете посмотреть. Так вот, продолжим. Фульвовые кислоты, они являются не только богаты содержанием витаминов и минералов, там всего в этом продукте 74 витамина и минерала, да, то есть 74, представьте, как это много, и не факт, что мы столько получаем с едой. Так вот, фолиевая кислота, она является как проводник, то есть она проводит в каждую клетку, помогает, и тоже делает мембрану клетки эластичной, она вводит туда витамины и минералы, а все токсины и шлаки, они уже вышли из вашего организма. То есть мембрана клетки становится эластичной, и в нее поступают все полезные вещества. И ионы серебра чем хороши? Вообще, если вы знаете, то в старину, когда не было никаких антибактериальных препаратов, да, когда воду не хлорировали, то чтобы чан с водой сделать, можно было бы его пить, да, чтобы он не был вредным, то использовали как раз серебро. То есть даже до сих пор, да, многие люди кладут в воду серебро для того, чтобы она стала именно, как сказать, лучше по качеству. И вот ионы серебра здесь, в нашем продукте, они, во-первых, делают антипаразитарку для вашего организма, то есть, кроме того, что вы делаете детокс, избавляете от токсинов, шлаков, у вас уходит минимум 3 килограмма лишних, потому что, честно, поднимите руку, да, кто делал детокс в ближайшую там полгода, очень минимально, да, единицы. А в основном мы, чаще всего мы делаем детокс, когда уже прям приспичит. Вот сейчас я очень рада, что, да, такая тенденция, что сейчас все начинают об этом задумываться. То есть раньше мы жили по 18, по 20, по 30, по 40 лет с этими всеми токсинами, шлаками, и даже не задумывались. Отвлеклась. Вот, ионы серебра, они работают как антипаразитарка, то есть если у вас, например, вот сейчас можете задуматься, если вы в день не хотите пить как минимум 1,5 литра воды, это значит, что ваш организм уже зашлакован. То есть нормальный организм человеческий, он хочет сам пить. То есть у него процесс такой, что ему постоянно нужна вода. Хочется именно воды, а не газировки, чего-то там сладкого. Если вы постоянно хотите сладкое, то есть хочется вот очень-очень много сладкого и мучного, это тоже знак, что вам нужно пройти детокс. Потому что у вас, скорее всего, очень сильно развито в кишечнике, да, дрожжевые бактерии. То есть этот продукт, он еще и чистит микрофлору, он ее нормализует, потому что выводит именно патогенную. Патогенная микрофлора – это грибы, это дрожжи, да, и по-другому их называют. И они просят у нашего организма: дай мне сахара, дай мне булок, потому что они на этом живут. Я сейчас скажу, да, вот есть такой грибок кандида, да, кто знает, это молочница, да, вот популярно там, я надеюсь, мужчины нас, если мужчины будут смотреть, я думаю, они нас простят. Так вот, они же питаются сладким, питаются мучным, и первым, что делает гинеколог, он дает диету, да, если вам в первую очередь гинеколог выписывает какие-то антибиотики, да, то уходите от этого врача. В первую очередь это диета. Если вы начнете питаться овощами, петрушкой, там лук, чеснок, то есть все это бактерии не выносят, а питаются они именно сладким и булочным. То есть наш продукт, он помогает эти бактерии, да, уничтожить. При этом вы спокойно питаетесь тем, чем питаетесь, да, вам не нужно себя ограничивать. Но для вас звоночек, если вы хотите постоянно сладкое, хотите постоянно булки, это, скорее всего, говорит о том, что у вас есть паразиты, которые просят это. И, опять же, замечание людей, кто уже проходил детокс.
Я в том числе, я уже неоднократно проходила этот детокс, один раз проходила такой серьезный, на сыроедении, надолго не выдержала. Так вот, когда ты на детоксе, ты перестаешь хотеть есть булки, сладкое, потому что организм, во-первых, насыщается витаминами, минералами, он не пытается это где-то извне взять, плюс убивается вот эта микрофлора, вся патогенная. Это делают ионы серебра. И плюс они воду всю, которую вы пьете, да, они делают ее в структуру талой воды. Это тоже очень полезно. Вообще, если вы знаете, полезно пить воду талую либо родниковую, потому что вся вода, которая у нас идет, не говорю даже из-под крана, а даже из-под фильтра, она не настолько полезна, как родниковая и талая. Она ближе к нашему организму. Вот. Это про ионы серебра, то есть вот такой продукт, да, 1500 стоит, на месяц его хватает, и вы проходите прям тотальную чистку, но очень легко для своего организма. И что еще вы заметите, кроме того, что у вас уменьшится вес, да, потому что выйдут токсины, шлаки, которые очень-очень долго копились, вы почувствуете улучшение, знаете, легче будет и вставать, и просыпаться, больше энергии будет. Он постоянно, пытается вывести токсин, а он не может это сделать, но энергию он все равно туда направляет. Тут вы от этого освободились, у него прям все, гора с плеч, да, то есть и он может направить это на другое русло, у вас появляется больше энергии. Следующий момент, у вас, когда вы будете пить детокс, может сначала немножко высыпать на лице, да, потому что кожа это тоже орган, который выводит токсины. Например, почему так полезно ходить в баню, да, потому что через лимфу начинают выделяться все вот эти соли, да, то есть вот это вот через пот выходит все токсичное. И у вас может высыпать, да, потому что будут выходить вот эти все ненужности. Но потом вы заметите, как ваша кожа лица изменилась. Она прям вот у меня был первый эффект, я помню, я прям была так удивлена, и у меня до сих пор он сохраняется, несмотря на то, что я вот 1 месяц попила, потом у меня было 2 месяца перерыва и еще раз пила. Жирность Т-зоны, она прошла. То есть вот оно было постоянно сальное такое, да, то есть летом. И меня попало, то есть я пила детокс весной, и я все лето не пользовалась никакими... знаете, девчонки, у кого жирная кожа, вы меня понимаете, это какие-то салфеточки, это какие-то матирующие кремы, матирующие гели, тоники, то есть я этим ничем практически не пользовалась, и у меня прекрасно вот сохранилось это, не то что появился звук, пропал, может быть, звук, то есть не нужно было всем этим пользоваться, и прекрасное состояние кожи. То есть за счет того, что вы выводите все эти токсины, выводятся шлаки, ваша кожа улучшается. Тут тоже, кстати, момент, если у вас постоянно высыпание на лице, да, то мазало все. Второй этап – это пойти к косметологу, к дерматологу, разобраться, в чем причина, да, потому что важно понимать корень. И самый, да, глобальный корень – это обычно всегда зашлакованность организма, либо гормональная, как сказать, гормональный дисбаланс. Наверное, про этот продукт закончила, да, я вот основное вам рассказала, уйдут лишние килограммы. Опять же, за счет полипренолов, которые состоят, полипренолы, они восстанавливают клетки. Восстановленные клетки – это восстановленные органы. Восстановленные органы – это всегда про баланс. И наш продукт, он восстанавливает гормональный фон. И это очень важно. То есть, если у вас, например, постоянно какие-то высыпания именно на гормональном фоне, то сколько бы вы ни мазались кремами, сколько бы, кроме гормональных кремов, если вы знаете, все дорогие крема, они гормональные, и они такие классные, делают вашу кожу сияющей, потому что они напичканы гормонами. И если вы откажетесь от этого крема, то у вас потом будет сыпать еще сильнее, чем до него. Но я не об этом сейчас. Если у вас проблема гормональная, то сколько бы вы ни мазались кремами, сколько бы вы не знаю, там, пили какие-то таблетки, гормоны не выправятся, да, то есть нужно, наоборот, помочь своему организму прийти в свое, как сказать, первоначальное состояние, да, и наш продукт, он в этом... Мне тут пишут, что что-то не работает. Саша, погоди. Так, я тогда почитаю. Что тут пишет? Вы меня не слышите?
Вы меня слышите? Поставьте сердечки мне или что-то, а то я тут, видимо, много наговорила. Там с восстановлением после инсульта, инфаркта, да, то есть наш продукт, он помогает и восстановлению мозга в том числе, потому что мозг же тоже состоит из клеток, нервные клетки, это тоже клетки. Так, сколько я делаю детокс в год? Я делаю, ну вот в этом году я сделала дважды. До этого продукта я делала тоже дважды. Я делала в прошлом август-сентябрь, я пила смузи. Вот. То есть, ну вот, получается, что в среднем, ну, 2 раза в год я делаю. И, в принципе, врачи, в том числе, да, диетологи, они советуют делать 2 раза в год детокс. Именно осенью, перед зимой, да, чтобы нормально организм... То есть, смотрите, когда мы начинаем заболевать, когда у нас начинаются сопли, когда у нас начинается кашель, очень часто это даже не ОРВИ, не ОРЗ. Очень часто это организм пытается очиститься от слизи. Слизь – это те же токсины, те же шлаки. И когда у нас начинает слизистая, да, то есть мы начинаем откашливать что-то, либо сопли, да, что чаще всего мы делаем? Мы закапываем нос, чтобы этих соплей не было. И эти шлаки продолжают в нашем организме копиться. Так вот, чтобы зимой вот не было этих соплей и кашлей, то нужно чистить организм до зимы. А весной делается детокс для того, чтобы... Я смотрю, у нас людей почти нету, видимо, что-то со связью. Летом детокс... Весной, да, детокс делается для того, чтобы летом, когда очень много овощей, фруктов, когда очень много витаминов натуральных, для того, чтобы это все усвоилось, да, для того, чтобы эти токсины не мешали этому. Сертификаты есть, вы можете запросить у того, кто пригласил вас на этот прямой эфир, или написать в детокс. Они есть, в принципе, на нашем сайте taiga8.com. Там есть сертификаты, декларация соответствия, все можете изучить. Как печень на это реагирует? Почему? Как же аллергия? Не очень понимаю вопроса. Здесь могу сказать, что у клиентки, она брала детокс, у нее снизилась аллергия, то есть она обычно летом всегда страдала аллергией,